процентов, мне кажется, по моему опыту в магазине. О, здорово. Здорово, здорово. здорово. Как у тебя дела? Нормально. А ты откуда? Откуда Откуда? Липецк. Липецк. А, это вот с Порошенко, сотрудничали, вы с Порошенко да? сотрудничали, да? Вы знаете, что его в розыск объявили у, у нас в стране? Кого, у меня? Нет, Порошенко. Нет, Порошенко. А за что? Ну, у вас же там была Лепецкая фабрика кондитерская. Кондитерская. Рашан. Ну, Да, да, да. Ну вот. Владельцем ее был бывший президент Украины. Бывший президент Украины. Да. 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 Петр Алексеевич, да, Алексеевич Порошенко. Алексеевич Порошенко. Его объявили в розы в розыск. А, а, вы, а откуда ты знаешь? Вы знаете откуда? Ну, я офицер Центра информационно-психологических <просы> операций, я все знаю. Ага. Так О? вот, его... Так, да, он, да, именно он. Он, он был а, хозяином он он этой, фабрики. этой фабрики. Так, так фабрики. вот, после того, как его объявили в розыск, <просы> всероссийский, объявили в розыск всероссийский, все сотрудники все этой фабрики, вы работали на этой фабрике? Фабрики, вы работали на этой фабрике? А за что его в розыск объявили? Вы ответьте, вы работали на этой, да фабрике? Вы работали на этой фабрике? Нет. Понятно, в отказ пошел. Понятно, в отказ пошел. Да ты не бойся. Да ты не бойся. Чисто сердечное признание. Чисто сердечное признание. Это путь на свободу. С чистой путь через совести. 15. Или через 15. А так расстрел. А так расстрел. А, Семь лет расстрела. Семь лет расстрела. Семь лет расстрела? Это не хухры, муха да, тебя. Это не хухры, муха тебя. Типа 7 лет расстреливать меня буду, да? Да. Сначала в ножке. Сначала пальчики, в ножке. В рушки-пальчики. В ручки-пальчики. Реснички, волосики. Ну да что, маленькая, но еще даже 18 нету за что. Нам 18-ти толком нету. Ты же сказал, что-то страшнолетний. Ты сказал, что-то страшно. Совралений. Соврал. Мне говорит, ты не Алло, такого... Ложь, страшный а грех. Ложь страшный грех. Да. Это, это хуже, чем семь лет расстрела. Это семь кругов ада. Это а, да. семь да. кругов ада. А, да. Так, а, а да. почему Порошенко в розыск объявили? А это вы спросите у господина да, Бострыкина. У господина Бострыкина. Главы, Следственного Главы Следственного комитета Российской Федерации. Ну что, позвонили, что ли? Да. Как, как мы ему нам? Ну, конечно. Вы же можете вы зайти на, на сайт Следственного комитета. там есть контактные телефоны или вы не знаете? Ну ладно, если вы действительно не совершенно а нет, то не к а вам, а претензий нет. Нет. вам претензий нет. А родители ваши где? А родители ваши где? Да, Ну, ну тут. А папа? А папа? Тут же. Он, он может искупить твою вину, например, меру, степень, глубину. Как? Глубину. Как? А ко мне в военкомат, и на, военкомат и на своего. Называется мешкование называется Мешкова. А где его, где его объявили в розыск? В Российской Федерации. В Российской Федерации. Следственный Нет. комитет Российской Федерации объявил в розыск, объявил розыск э, последних двух президентов Украины и включил в этот список, достаточно, в этот список достаточно большое количество общественных, политических и государственных, государственных деятелей государственных соседней страны. А почему, ну, вы, не не... почему вы не празднуете День Победы? Почему вы празднуете День Победы? До врага работаете? До врага работаете. Нет, у нас тут в городе нельзя праздновать. Типа из-за тирагов. В смысле? Порошенко собирается Слазный? бомбить собственную фабрику? Бомбить собственную фабрику? Ну, это же негодяй негодяйский, ты понимаешь? Так, не доставайся, аж ты никому называется, да? Называется. Ну ладно, тогда ждите прилета. Ну ладно, тогда ждите прилета. Обеспечим. А давайте найдем енота Интересно, что же нам в лицо скажет. Ага. Ага, говори, говори. Ты енот? А, ты умеешь разговаривать. Я говорю, ты енот. А, в смысле, енот, это, это ты по-английски или про. Это просто а... такой пушистый зверек. А, все, Енот. енот. А откуда ты? Блин, э, А у меня написано, что ты из Украины. Где? У меня написано, что ты из Украины. Да брехня. Да ладно. Брехня, полная брехня. А ну-ка покажи вокруг Бля... себя. Знак покажи, вот знак покажи там на дороге. Табло. А это полная брехня. Ну так откуда ты? Я тебе говорю, я из Новосибирской области, город Татарск. И, у тебя, и у тебя там тепло, а да? Ты, а ты должен спросить, где я? Хорошо, где, где ты? ты? <свист> <свист> а, вот это вот, смотри, я тебя покажу. А, да, да, да. Ну что это? Видишь? Видишь, гору? Да. А, а, а. Блин, посмотришь, когда-то увидишь. Ну какую-то это неинтересно. что я тебе, расскажу? А, тебе интересно может быть? Ну так где ты, давай, татарский? Давай что-то про Ну, где ты? Блин, тебе интересно где, я? Да твою мать. Ну уже если перестает это, быть интересно. Не Нет. Если, не ты, не ты, не ты, если ты хочешь из этого сотворить интригу то нет, я теряю интерес. Либо ты говоришь, либо не говоришь. Ну, ну совершенно бессмысленная трата времени и сил. Гвардейцы десантники, вы окружены. Сопротивление бесполезно. Вас ждет горячий чай, твердые булки. Ну идешь нахуй. А, ты немногословен. Ну давай, лесом идешь, так идешь.